Знаешь, Валерчик, как-то хочется снова стать беззаботным 13-летним пацаном, чтобы, знаешь, как-то по-новому просрать свою жизнь. У меня просто столько новых идей появилось. Дорогая, скажи, а откуда берутся дети? Коля, ты чего? Неужели тебе в детстве мама не говорила про пестики, тычинки, про аиста? Я тебя спрашиваю, откуда берутся наши дети? У меня же справка про бесплодие. Соломон Маркович, что-то вы на меня так смотрите, что вы до меня пристаете. Ой, старый вы хрен. Я уже не та. Я уже, знаете, холодна, как рыба. Ой, Софочка, а давайте мы с вами сделаем деликатес. Холодная рыба под старым хреном.